Доброе утро, 14 мая. Я опять забыл наушник. Бегу сейчас в Праксис сдавать кровь. Опять, только уже по месту. Не нужно в Ганновер ехать. Я говорил пару дней назад, там семейный врач у меня. В общем, сейчас надо сдавать кровушку опять. Так вообще день, конечно, сегодня сумбурный немного будет. Потом вернусь домой. Пойду прогуляюсь, наверное. После обеда с малой пойду играть. А потом надо будет мне где-то часа на 4:30 в Тафель. Это такая социальная поддержка здесь для малоимущих. Типа продукты там что-то такое дают. В общем, за мало денег. Тоже будет своеобразная прогулка. Туда идти мне почти 5 км. Туда-назад как раз 10. То есть доберу свои тренировочные объемы. Единственное, что туда пойду без палок, потому как там некак с ними будет ходить назад. Сижу в зале ожидания. Тут такая интересная живопись. Доктор мне так ничего, а вот этот вот парень клубничку напоминает. Есть еще парочка картин интересных. Такая живопись, конечно, мне не очень заходит. Ну, что-то в ней есть, кстати. Вот из этих 4 картин мне парень клубничка больше всего не понравился. Остальные пойдут. Тут вот еще есть. Этот похож на Эйнштейна немного. В молодости без бороды. Подождите, у Эйнштейна была борода? Что-то усы, наверное, какие-то и баки были. Не знаю. И этот ничего, такой симпатичный. Класс. А там вот такая красота. Честно говоря, не часто увидишь, как улицы убирают в Германии. Ну, по крайней мере, здесь, где я живу. А тут прям нагребли такие кучи. Вот это да. Я удивлялся сначала, когда приехал. Я думал, в Германии там чистота, красота, вот это вот все. Ну, как-то так не очень. Вот, что хотел сказать. Уже бегу из Праксиса и, в общем, провел время с пользой для развития. Пока сидел в Артоциммер, значит, полистал книжку. А вон и сами работники, ребята, фигачат. Полистал книжку, значит, фотографа книга Эмиль Лейбовиц какая-то, называется «Пилгримаж», паломничество вроде как переводится. И книга довольно интересная, мне понравилась. Там я пролистал, может, чуть меньше половины. Это фотокнига. Там понравилась мне кушетка Зигмунда Фрейда в лондонском кабинете. Его вся из ковров такая, короче, ковры на коврах и сверху еще ковер. Вставлю фотку, наверное. Вот, ну я заинтересовался, думаю, странно, ну там такие фотографии, короче, какие-то невнятные, вообще мне, типа ни о чем. Ну, то есть что-то в них есть, но вот в целом я концепцию не понял. Она же на немецком, я там не читал особо. Вижу, что известные знаменитые люди, там всякие вот типа как Фройд, там еще там Дарвин, что-то, и какие-то их кабинеты, в общем, вещи, мебель, там такое. Ну, я сейчас иду и посмотрел, короче, спросил у Капроновой головы, типа, а что там вообще за Эмили Лейбовиц, да, типа, кто она? И оказывается, она там супер-мега знаменитая, одна из самых крутых в мире фотографов, работала со знаменитостями, там в журнале Rolling Stone снимала много, и, начало карьеры ее было, и, в общем, множество фото, которые все мы видели, так или иначе, когда-нибудь сделаны именно ей. Там всякие Ди Каприо с лебедями и прочие, Йоко Оно с Джона Леннонами там перед убийством его прям за несколько минут там, или часов сделанная. В общем, крутая тетя. И эта книга тоже там ее как бы собственный взгляд, без редакционного задания. Ну, в общем, с книгой я толком не ознакомился, но Зигмунд Фрейд мне понравился. Короче, 5 минут в Артоциммере, теперь я знаю одну из самых крутых фотографов и ее работы, и все как бы это за 5 минут маленький вклад в мои знания получил.
Другой вопрос, что зачем мне эти знания, конечно. Это надо будет у Капронки тоже спросить, как называется это когнитивное расстройство или что это вообще такое. Типа, когда человек интересуется всякой фигней и ему нравится получать такого рода знания. Что это просто любопытство или это уже патология. Интересно, что он скажет. А что это за девочка и как ее зовут? Да. Как тебя зовут, кошка? Пока-пока. Папа пошел гулять. Ой, балдю ваш. Я балдю. Да. Вдогонку о ненужной информации хочу сказать. Вспомнил эпизод. Пару недель назад был максимум. Фрау Шульц наша рассказывала на занятиях о политике какую-то тему. Я ж, как обычно, сидел в телефоне, там ковырялся, не слушал, ничего не понимаю, какая разница, типа. И тут она что-то ко мне подошла близко, там за мной карта висит Германии, и она такая что-то начала там показывать, я краем уха услышал и понял, она что-то про восстановление Германии рассказывает послевоенное. Я ж, ну, типа, там другие страны там решили типа денег влить в ГДР, чтобы ФРГ, чтобы типа восстановить туда-сюда. Я такой типа ей говорю, это издаст Маршалл-план? Она найн и что-то там дальше. Такая на секунду задумалась. Ну, думаю, ладно, ты немка, тебе видней. Думаю, я, наверное, что-то не так понял. И все, забыл этот эпизод. Через день или два сижу я на кухне, она переменка, как раз она вышла. Говорит, слушай, Валерий, ты был прав. План Маршалла. Я говорю, да, о, круто, мол. Удивился, что она как бы об этом не знает. Она моего возраста, ей 42, по-моему. Вот, ну как бы должна же все-таки в школе была учиться, хоть и в немецкой. Вот, ну, тем не менее, она такая, вообще ты, говорит, молодец. Там что-то я и про Штази когда-то умничал. И, то есть, ну, она там спросила, что это. Я как бы сразу ей отвечаю, потому что, ну, знаю. Вот, и она, ты вообще молодец, типа, много знаешь всего там интересного, мол, вот это вот все. А у меня как раз такой период, что мне вот это, я зависимость от Ютуба, всякую ненужную информацию люблю, блин, в голове своей компилировать, собирать, блин. Я говорю, там, фрау Шульц, ну, типа, ну, а толку, что я это знаю, там, что я нахватался обрывков информации, я ж, как ее применить там могу, никак. Она говорит, ну это всяко типа лучше, чем если бы ты там знал 800 видов маникюра или что-то такое. Ну, говорю, сомнительно. И хотя бы можно применить, потом монетизировать, как-то заработать на этом что-то. А толку, что я там, как я говорю, нахватал действительно обрывками информации, держу их в голове. И что? Рассказывать всяким фрау о том, что такое план Маршалла, да? В общем, такое. Вообще-то это же я сейчас бегу гулять в рюкзачке, но не нагруженном, потому что там коробка, мне нужно отправить ДХЛ посылку. Я как-то покупал себе обувь на Kleinanzeigen, и она не подошла мне, в общем, я выставил на продажу, наконец-то у меня ее купили, и теперь нужно сделать отправку. В принципе, ДХЛ в Германии, да и вообще в Европе, я так понимаю, это как в Украине новая почта, что-то похожее, очень сильно похожее. И если кто-то пользуется или пользовался в Украине новой почтой, имел там приложение от новой почты и как бы знает, как устроены почтоматы, то есть то же самое здесь и в ДХЛ есть. Качаешь приложуху, немного более заморочено все по-немецки, вот это забюрократизировано, там приходят письма там какие-то с подтверждениями, всякая такая байда, но в целом все очень похоже, то есть разобраться нет проблем, даже я 40-летний старый дядька все дуплил. Сейчас покажу эту поштомат этот. Они бывают двух типов. Есть с экраном, вот как сейчас у меня будет, и есть без экрана, который по Bluetooth открывается. В общем, я сейчас не знаю, что там за 1,5 года поменялось в Украине, но здесь как бы все пока так. Работает приблизительно как было там. То есть вот она, пак-станция. Сейчас мы ее разбудим. Нам нужно выбрать «Отправить». И дальше мне там письмо присылало, я в приложении сам покупал этикетку. И мне нужно будет либо отсканировать вот сюда на сканер QR-код, либо ввести номер посылки вручную. Сейчас я этим займусь.
Так, вот она распечатанная марка, отсюда вылазит. Вот она открытая кабинка. Там дальше просто выбираешь по смыслу на экране. Сейчас я ее наклею на коробку, загружу сюда и закрою. Отправляю прямо так в коробке из-под обуви, просто скотчем заклеенной нормально. Также и мне приходило, и я так отправляю. Так, хотите еще отправить? Нет. Ну и все. Так, отправку я сделал. Теперь надо отправить покупателю номер. По идее, если он зарегистрирован, у него тоже он высветится в приложении. Но если нет, то тогда, ну, в общем, я всегда отправляю в любом случае, и мне также присылают. Но здесь есть единственная разница с новой почтой, что могут быть отправки без отслеживания. То есть вообще нельзя отследить, где она едет, и она не застрахована там ни на какую сумму, она дешевле. Вот это я отправлял застрахованная, соответственно, там до 500 евро, по-моему, и она чуть дороже. Вот стоила мне отправка 6 евро 19 центов. Ну, вот, соответственно, скину ему номер, и он сможет видеть, что там как. Также точно у меня уже она отобразилась. Всего километров 4. 50 минут. 38 с. Шаги шагов 4570. Да, это говорилка опять заработала, я забыл наушник. Вот, то есть у меня в приложении отобразилось, тоже я вижу весь путь и все такое. В общем, удобно, нормально, немного отличается от Украины, но не глобально. Поэтому пользуйтесь и Kleinanzeigen, и DHL. Hermes там чуть попроще система у них, я не видел поштоматов, зато много очень пунктов приема. Ну а также тоже все похоже, чуть дешевле она. Вот, тоже приложение рабочее, все окей. Такое место красивое здесь. Изгиб реки. Здесь стоит лавочка. Какие-то поросятки пикник, наверное, устраивали. Оставили там пакет с мусором и сумку пустую. Вот так вообще сидишь, и вид тебе открывается неплохой весьма. Оттуда, где я стоял, получше будет, но тоже красиво. Если бы подрезать чуть кустики, было бы вообще огонь. Так, бегу на палках. Все, руки вспомнили, как вчера ходил. Кстати, думал, будет какая-то крепатура или что-то, ну, в общем, какие-то ощущения неприятные в связи с тем, что поменялась биомеханика ходьбы. Но ничего такого пока нету. Видимо, мало я прошел, либо оно не настолько нагружает мышцы. Ну, идти привычно, вот уже как бы руки в руки взял и пошел, даже не задумываясь о том, как иду. Поэтому вещь прикольная, привыкаешь быстро. Это мой вердикт пока что. Я не знаю, как это назвать. Только что прохожу мимо кафе уличного. Сидят русскоязычные люди. Ну, слышно по разговору. Перехожу на перекрестке. Светофор. Мама с дочкой идут. Русскоязычные. Только что мимо меня проезжает женщина с ребенком на велике. Малой остановился, начал плакать. Говорит, я більше не буду з тобою їздити, плаче. Та йому щось там, ой, синку, щось. Ну вот, короче, как немецкий учить, зачем? Так, возвращаюсь домой из Тафеля с рюкзачком. Не знаю, какой там вес, но мне кажется, меньше 10 килограмм суммарно вместе с рюкзаком. Прошел я с ним, получается, 4 километра. А всего это за день у меня уже будет сегодня 22, я думаю. Ну и из них с палками что-то около 10. В общем, хотел потренироваться с рюкзаком с постепенным наращиванием веса. Ну и выходит, что немножко потренировался. Правда, без наращивания. Ну, сейчас дома взвешу, посмотрю. Такие дела.